Так, тук-тук-тук. Кто это у нас пришел? Здравствуйте, я пришел за посылкой. Томаса и его друзья набор собирай, разгружай. К сожалению, он еще не приехал. Пришли только военные. Да какие военные? Я хочу... Тут набор по Томасу. Это ж он классный. Тот набор с вас 1000 рублей. Держите, догадайте, пожалуйста. Ладно, хорошо. Ту-ду-ту-ту-ту. И мы пассажирских грузовых. Разные на вкус и цвет. Полезных команды не будет. И это, и основное все это. По хамам бегут Томас и друзья. Томас, детский паровоз.